привет приветствую вы блогеры очевидно это вот далеко не очевидно но получается что так это был вопрос а это был ответ прекрасно на каком мы с вами канале на моем Оригинально, ничего не скажешь. Я просто Ну, типа, я не знаю, просто как надо реагировать. Я не популяризирую себя как блогер или еще что-то. Просто вот, так к сожалению, надо. Хорошо. Какой у вас контент? В чем вам подыграть? О, не надо. Здесь вот не получится, мне кажется, даже подыграть. Здесь я люблю искренность. Так я искренне подыграю, поверьте мне. Я очень искусный импровизатор. А как вы относитесь к психологии? Не отношусь. Я юрист. Все. Очень опосредованно. У -у -у. Вы и вы как юрист? Ну, а я же не, не психолог. Это просто один из инструментов в моей работе. Но я не могу назвать себя психологом. А вы психолог? Нет. А почему спросили? Что я спросил, как вы относитесь к психологии? И все. Это же не значит, что я психолог. Не значит, я и спрашиваю, почему спросили. Потому что я занимаюсь в направлении психологии, но не психолог. А. Ну, я тоже хожу иногда воды набрать свежей родниковой. И тоже не водопроводчик. М так о чем побеседовать? Вы... О чем вы хотите поговорить? Мне интересно было бы говорить о том, о чем вам интересно. Что вы любите? Вопрос меня поставил в тупик. Вы же юрист, можете выйти оттуда? Это никак не связано. Но вы же любите тупиковые ситуации, как юрист... Ну, что за глупость? Почему вы... вы решили, что юристы любят тупиковые я ситуации? Не Абсолютно. Значит, я... Абсолютно нет. Юристы очень Значит, системные попадание. люди. И тупиковых ситуаций они крайне не любят. А, значит, я вам попал не туда не в то, что вы знаете. Ну, в тупик вас завел. Ну да, я не знаю, что я люблю, так чтобы вам ответить, и э, это было причиной для поддержания нашего разговора. Ну, допустим, а я, я... Люб... допустим я люблю э, клубнику. Но если вы любите селедку, вам же не будет интересно разговаривать о клубнике. А действительно, что вы любите? Ну, что вам нравится, что вам нравится делать? Ваше хобби, кроме юриспруденции? Немножко музыка, но очень поверхностно. Играете, пишите. Ну, я бы не назвал себя композитором или поэтом, но на аматорском уровне, да, наверное. В группе, в какой-то, или дома? В группе продленного дня, да. А вы? Так, так себе вы а игрок, вы? я скажу. А вы? Так себе а что? Вы, что? Я говорю, так вы себе игрок, ну, подыгрыватель. Ну, наверное, можно так сказать, профан. Ну, до этого было вот, ну, я вам подыграю, я во всем спец, оказывается, вот что. Видите, не во всем. Перехвалила ну... перехвалил себя. А о чем бы вы хотели поговорить? Так я же говорю о том, что вам нравится. О том, так что а вы я думаете. пытаюсь поговорить о том, что вам нравится. Как-то, видите? Мне нравится узнавать, как, как у вас дела, как, чем вы занимаетесь. У нас дела прекрасно, у нас Хорошо. обстрелы ежедневные. Город Белгород, если вам интересно. Не настолько было интересно, но раз уже сказали, то уже знаем, где вы находитесь. А вы? Канарские острова, остров Тенерифа. Тенериф, прекрасно, прекрасно. На самом деле даже где-то вам завидую. Ну, это нормально. Потому что я тоже завидовал людям, которые живут, могли жить где-то здесь. Но я завидую другим людям тоже. А переехали туда откуда? Из Беларуси. Беларусь большая страна. Хорошая, да, большая. Это не вопрос был, это констатация факта. Просто а, я... просто там... Это наводя... наводящий вопрос был. Там интернационно, как будто был Беларусь большая страна, вот там вот. не показалось, просто послышалось. Что... А что вас заставило переехать из Беларуси? Возможно, отсутствие безопасности. Президент Беларуси считает, что он и есть гарант безопасности. Ну, своей. А, своей для, гарант своей безопасности. У меня же гарант моей безопасности – это я. Вот. Поэтому я себя чувствовал в той стране небезопасно. Вы как беженцы уехали? Нет. Нет? А каким образом? Я могу поинтересоваться? Да, я вот всем рассказываю. Я не смогу удержаться, я поэтому, наверное, так и скажу, что по небу летают железные птицы, в одну из них мы сели, она нас принесла сюда. Удивительное ну, реально. У нас <с000> э, тоже летают железные птицы, но в основном они носят с собой внутри своего чрева смерть. К сожалению, это так. Вы э, родились в Беларуси? Да. А я родился в Украине, а сейчас живу в России. И сейчас моя И страна, как? гражданином, которой я являюсь, воюет с моей родиной. А давно вы в Россию приехали? Давно. Очень давно. давно? Очень давно? давно. Это грустно. Это не грустно. Это называется преступление. Ну, грусть это не убирает. У меня это больше порождает. Есть такое хорошее украинское слово. Я не знаю, как оно по-белорусски звучит, по-украински оно звучит людь. Це, Это что? Ну, наверное, да. Гнев, ненависть. Ну, что, что людь за злостью? Что-то связано, как будто бы. Да, именно так. Ну, просто очень хорошее слово. В русском языке прямого аналога, наверное, и нет. Mm -hmm. В белорусском возможно есть. Вы владеете белорусским языком? В не в совершенстве. В некоторой степени, да. Но это, наверное, не очень хорошо. Проживя всю жизнь в Беларуси и не владеть языком страны, в которой жили, это, наверное. А, ну, нехорошо. у нас в Беларуси и как бы нету национального такого языка. У нас все у национальный у язык. Вас язык? У вас есть белорусский язык. У вас есть белорусский язык. Но когда ты его учишь в школе и не разговариваешь на нем, то, ну, нельзя говорить, что я в совершенстве сейчас, ну, заговорю и буду говорить с другому Но это же, говорить, это же, говорить, это же говорить, наверное, и плохо. И это да, ну, ну, вы же, наверное, со мной согласны, что это как раз плохо. Это способствует а умиранию белорусского языка. Это не помогает его развитию. Это делает его языком умирающим. И как вам от этого, что вот мы такие люди? Да, мне никак, это ваша жизнь. Я не пытаюсь вас на что-то. Я же не пытаюсь вас на что-то ну, настроить или. Э, не, вы говорите переделать. уже о плохо, хорошо и плохо. Почему что язык умирает, это раз. плохо, да. На территории, а вас, на территории это Россия, Россия. Российской Федерации за последние 26 а почему лет. Почему вас это волнует? Потому что президент моей страны, гражданином которой я являюсь, э, открыто заявляет, что украинцев не существует. А я вот существую. Меня это волнует. Вот. Нет, я про... Нет, я говорю про Беларусь и белорусский язык. Да потому что Почему Беларусь, вас белорусский язык, Украина, украинский язык и языки... А по... Вы задаете вопрос, не хотите слушать ответ. Или перебиваете меня, чтобы я сбился с мысли, так не выйдет. Простите. Почему меня это волнует, я объясню. Потому что начало шовинистического настроя народа России положено ведь не вчера, а не позавчера. И заявление по типу, что украинцев не существует, завтра прирастет заявление, что не существует белорусов, чеченцев, дагестанцев, то все русские. А язык это один из признаков наличия культуры, истории э, народа. Язык это и есть один из признаков народа. Один из, но очень важный. И э, когда белорусы мне говорят, что наличие белорусского языка не, не важно, тогда -да, для вас и наличие Беларуси как страны не важно. Мы не сказали, что не язык сказали, не что важен. Мы мы не говорим на белорусском, ну, что в некоторой степени им. а вы сказали, что это плохо. Я вы сказал плохо, оценки. что язык умирает. Разве это хорошо, что язык умирает? Это плохо, по-моему, это умирают. Вы спросили, знаем ли мы белорусские Ну, если белорусы, жители Беларуси, к... проживающие всю жизнь, ну Проживание. почти всю жизнь в Беларуси, не оно знают, оно собственно, оно языка, то, оно то, оно то, то он, наверное, он, он, он умирает. Но я же не, не сказал, он что должны, я не сказал, что белорусы должны говорить на белорусском. Я сказал, что этот язык должен жить и развиваться. А наличие двух государственных языков в стране на государственном уровне. А а язык белорусский, язык не белорусский не в, ваш, в вашем случае. Он просто уничтожает. Он, он поглощается русским. Ну, он mm. uh -huh. Как это? Мы не будем говорить за украинский язык, мы не знаем. Но... Ну, я ну, не могу сказать, что я знаю его в совершенстве, но все-таки я его знаю. Я могу с вами разговаривать yeah. на украинском yeah. языке. О, oh, прикольно как. Секунду, ви сказали, що что... ну так це плохо, що ви не владеете в совершенстві. Ваш український язик умирает. Якщо ви хочете. Ну я ж громадянин Російської Федерації, а не України. Якщо б я жив в Україні, то я б э, намагався захищати українську мову. Але мені здається, що як для громадянина Російської Федерації я володію українською мовою ну, досить непогано. Згласен, так. Да. Доволі таки неплохо. Я все життя прожил на кордоне между Украиной и Россией, и я, володію об этом молом. Здорово. Это круто. И я вважаю, что Украина повинна захищати и разбудовывает свою мову, а Россия свою, свой язык. Нечего навязывать соседним государствам собственную историю, культуру и путь развития. Прям вот это, вот, прям, как говорится, хочется вернуть вам это. Так, пожалуйста, я же не против. Я же вам ничего не навязываю. Это мои ощущения. Я считаю, что белорусы, не знающие белорусского языка, это не есть хорошо. Я так считаю. Но это же не на что вы так должны считать. Ну, вы же тогда оцениваете прямо нас, ну, говоря, нам это или нет? Нет, безотносительно. Безотносительно. Окей тогда. Тогда да. Может быть, у вас ко мне еще какие-нибудь вопросы есть? Как украинцу, проживающему в России. Не, мне вообще все равно на то, что, ну, типа, укра... украинцы, россияне. Я с человеком разговариваю, а не с, гражд... с гражданином какой-то страны. Ну, эти, эти две страны воюют. Одна, в которой я родился, а вторая, гражданином которой я являюсь. И как вам сейчас с этим? Ужасно. Как вам вот... Вот. Что вы с этим делаете? Как вы с этим справляетесь? А вот этого я вам уже не скажу, иначе меня просто, вот, а... а иначе меня просто закроют. Вот, а это, ну вот видите вы, а это интересно, вот это интересно, как вы это все проживаете, что э, страна, в которой вы живете, настр... напала на страну, из которой э, вы, в которой вы родились. Я могу, вы я можете. могу сказать одно, что я считаю, что это преступление. Ну так я с вами согласен, что в этом ну типа, да, это преступление. Ну, вы, к сожалению, да, вот так, если вы все равно живете в стране. В стране... Ну, я оказался заложником ситуации. Я не страдаю с Стокгольмским синдромом абсолютно нет. Я осознаю и ответственность полноту ответственности себя как гражданина Российской Федерации и не отказываюсь от виновности деяний моего государства, гражданином которого я являюсь абсолютно. Я считаю, что Украина так или иначе, не знаю как. Ну, вот, честно, не знаю как, но должна победить. Угу. Еще вопрос. У меня до этого было немного. Вам была интересна наша беседа? Я смог поддержать, симпровизировать? Нет. Вам было неинтересно? А мадам вашей было интересно? Я не знаю, я очень... Не люблю, когда поднимаются темы. Вот. Это болезненная Здесь тема, конечно. Клетки они как бы, да, это такая основная тема. Поэтому, не знаю, у меня вопросов нет, мне просто как-то грустно, грустно. Это грустно, я же про это да, грустно. У меня это много грустно. грусти. Ну, то есть. Сочувствие, грусть и много. Мне этого. не Все? нужно сочувствие абсолютно. Я понимаю К сожалению. свой путь, понимаю как по нему идти, понимаю, что делать. Получится или не получится, я не знаю. Ну, делать я это буду. Ну, ну как-то хочется просто вот, не знаю. Ну, не получается. По я по живу по на границе. По Здесь постоянные обстрелы. Здесь другой темы быть не может. И тут вопрос не грусти. Тут вопрос ответственности, осознания. Это ваша реальность. Да, все. Я Тогда все. Тогда я вас оставляю. Удачі вам. Що, ну чесно, біле пальто. Я це називаю біле пальто. Космополіт гребані. Оце я хотів сказати по Лайді, але е, втримався, але воно писала: Чоловік міра. Угу. Не чоловіра, овоч. Овоч. Мені здається, що навіть ота дівчина поруч з ним е, розуміла. Краще и больше, чем он.